Тема моего доклада – модель для расчета сопротивления копанию пластичных поднасыщенных грунтов. Данное направление относится к обоснованию рабочих нагрузок на исполнительные органы подводных грунторазрабатывающих машин. При этом основным параметром является усилие сопротивления копанию грунта, которое определяется как сумма силы резания, усилие трения рабочего органа по грунт и усилие сопротивления перемещению грунта в ковш. Эта формула была впервые получена Домбровским и э, видоизменена под условия подводной разработки э, путем введения различных коэффициентов. <coughs> При добыче полезных ископаемых, как органоминеральные осадки, э, металлоносные илы или другие типы, типы илов, э, есть понятие как предельное состояние заполнения ковша. На слайде показан э, фрагмент прорези, где видно, что э, на данном участке грунт не поступал в ковш, а происходило его раздвигание в стороны и э, процесс заполнения ковша прекращался. Внизу показана осциллограмма усилия копания. Составляющие э, усилия копания при разработке грунтов на суше может изменяться от 30 до 70 процентов и уменьшается для более слабых грунтов. Поэтому при разработке пластичных, пластичных грунтов, которые являются слабыми, сопротивление резанию ожидается намного меньшим. И поэтому, если рассматривать ковш, днище ковша и лобовую поверхность ножа как единую поверхность, то усилиям, которые расходятся на разрушение структурных связей, грунта можно пренебречь. Объем грунта, который поступает в ковш за единицу времени, равен объему грунта, который срезает ковш за единицу времени. Из этого уравнения следует выражение для элементарного перемещения частиц грунта вдоль боковой стенки. Если это выражение разложить в ряд и ограничиться бесконечно малыми первого порядка, то можно определить мгновенную скорость движения частиц грунта вдоль боковых, боковых стенок.